x u мында доған тамырын мында атқан кедерім мені, мені, менің ғұрурым менің менің бер қопты, әпләттім, батаным елерге біз бір билет еңілмес құюқу бет яр аштырсын копты даратаға сенің елядың батаным сенің жуған қабаттарым мен жанан жоқ сен Drops in the city I'm so mad this Доброго Ранку важаємо всім нашим телеглядачам і зустрічаємо нашого ранкового гостя. Доброго вам ранку! Доброго утра в студії. У нас ібрагім Телятович Сулейманов. Повернення кримських татар до Криму набуло масового характеру, починаючи з 1987 року. На початку 90-х років татари стали третьою за чисельністю етнічною групою саме. У Криму. Будь ласка, розкажіть, яке ставлення зараз татар до складної ситуації у Криму, і ваша особиста думка з приводу цього? Ну, почнемо розговорювати немножко з історії, якщо такие крымские татары. хто такі кримські татари? Кримські татари нескольких существують теорії. Ну, Найбільше признані, мабуть, теорія. та, которая на, на территории сегодняшнего современного Крыма э, за много тысячелетий, из древнейших времен до, сего, до сегодняшних, э, сложилась из нескольких этносов, которые жили до этого. То есть это начинается с скифов, тавров, кемерийцев, готов, э, римлян, греков. То есть э... это смесь всех народностей, этносов, которые жили до этого, после этого, на XIII веке, пришли и монголы, завоевали Крым, потом основали свое государство, Золотая Орда, которая, в свою очередь, в 15 веке распалась, и на ее месте, как осколок Золотой Орды, образовалось Крымское ханство, которое как государство просуществовало с 1441 года до 1783 года, и было, в свою очередь, опять-таки, после русско-турецкой войны, аннексировано Екатериной II. Ну, в общем-то, коротко, вот так мы за 30 секунд історією, два, ну, два тисячі ліття, можна сказати, про що розглянули. Ну а 18 травня збігає 70 років трагедії, яку кримські татари вважають геноцидом свого народу, і тобто вони згадують початок сталінської депортації кримсько-татарського народу 1944 року. Ну, про причини депортації тодішньої ми не говоримо. Сьогодні не урок історії, але ми говоримо. про наследки. Власне, как отбывалась эта депортация, куда какие места были вызначены для проживания крымских татар Так, 18 мая 1944 года это черный день для всех людей, которые помнят, чтят и скорбят за невинно погибшими в результате депортации, когда поголовно все люди были все люди крымско-татарской национальности. Ну, надо справедливостью и радости отметить, что были высланы также и Караимы, и несколько-много народностей, которые не такие многочисленные. Но основная масса была, конечно, крымские татары. На крымской земле ровно 70 лет назад произошло преступление против человечности, результатом которого... Явилось, или целью, наверное, которых было уничтожение всего крымско-татарского народа, это коренного народа Крыма, который впоследствии до сегодняшнего дня, в общем-то, мы и имеем. Куда были выселены татары? Значит, ну как это происходило? За одну ночь, с 17 на 18 мая, Крым ваш 32 тысячи солдат НКВД было были окружены все населенные пункты Крыма, во все дома, где жили крымские татары, ходили вооруженные солдаты, давали, как правило, 15 минут на сборы. То есть, что можно было ночью в такой суматохе взять, самое необходимое. То есть люди брали какую-то еду, как правило, это какую-то духовность, это Коран брали с собой. И, в общем-то, выгоняли на главной площади, где в свою очередь садили в грузовике. Это были, как правило, женщины, дети и старики, потому что взрослое население было все на фронтах. Собственно, ну, такая была ситуация. После этого на все узловые станции Крыма свозились эти машины, людей грузили в товарные вагоны. Другими словами, ну, просто по рассказам отца, которому было в то время 13 лет, маме было 8, ну, мама не, сильно помнит, конечно, рассказывала. А отец более-менее у него такие еще подростковые памяти сложились. То есть это скотские вагоны для перевозки скота. И вот людей запихивали туда, несмотря, то есть женщины были больные, стали только что родившие или, или беременные. То есть все вот в одной куче везли ну известно, что то мова yeah. не про какое-то санитарное yeah. обслуживание, yeah, про горячее харчування yeah. и люди умирали э, самое, навіть там, вишелом. ну не было даже элементарных условий, то есть даже попить воды просто <клес> отец рассказывал, что самая большая была проблема это вода, её не было просто, потому что на всех станциях, где где поезд притормаживал, несмотря на то, что конвоиры даже стреляли, в общем-то пацаны, как правило, ну, мальчишка не так обращали внимание Мальчишки, говорят, мы выскакивали, брали воду, сколько могли, приносили рулон снова. Вот. А, куда, а куда? В, лезь в, лезь? в основном были то есть, ну, три направления. Самое большое это попало в Среднюю Азию, Сибирь и Урал. Около 190 тысяч крымских татар было выселено за одну ночь. Ну тоді статистика замовчувала втрати, які зазнав ваш народ, і це зрозуміло. Але повернення кримських татар до Криму масово почало відбуватися з 1987 року, якщо не помиляюся. І е, тоді, на початку 90-х років, кримські татари стали третьою за чисельністю етнічною групою Криму. Які гарантії тоді давала держава, і як ви як представник цього народу вважаєте, чи виконані вони були? Ну, справедливости рада, но надо говорить, что, в общем-то, ну, справедливости, слово, в общем-то, в кавычки можно взять, но э, первые огульные обвинения в предательстве, так называемые, были сняты еще в 1967 году постановлением ЦК КПСС еще тогда. И тогда первая волна э, людей, которые хотели вернуться в Крым, в общем-то, это среди них был мой отец покойный уже, это было в 68 году, кстати, да. И... Тогда -то они приехали в Крым в надежде, что их пустят туда, поскольку были сняты обвинения такие. Ну, получилось так, что по приезду к границе Крыма их просто перекрыли и не пускали. И тогда, в общем-то, первая волна поселенцев в Херсонской области, вот, в общем-то, с тех пор и появилась. То есть это сегодняшнее поселение самое крупное – это Новоалексеевка, Геническ, Новотроицк, в том числе и в Херсоне а в 1987 году это уже это уже действительно массовые возвращения начались но какой они характер носили в общем никакой поддержки не было тогда как раз был перестройка развал советского союза ну, в данной ситуации можно, нужно дать должное Украине, что это единственное государство, которое взяло на себя, ну, скажем так, обязательства, можно и так сказать, которые декларировала свою помощь возвращению крымских татар. Ну, это на самом деле декларация так и осталась. Практически на 20 лет в бюджет закладывались какие-то деньги, закладывались, но они были намного меньше, чем они были необходимы. И только вот по истечению 20, ну, 17 апреля был признан, принят Верховной радой закон, который в общем-то крымские татары Просили, требовали принять. Как, ну, гораздо, то есть ну, один факт, что на протяжении четырех созывов, трех президентов, этот закон выносился на рассмотрение, но депутаты его не принимали. Один раз э, приняли, э, и ну кучу тогда наложил на него вето. Mm -hmm. вот, а закон называется о восстановлении прав лиц, депортированных по национальному признаку. Автором являється народний вистав народний депутат Мустафа Джемілю. Ну тоді цей закон законопроект викликав у громадськості ну, таку неоднозначну реакцію. Ми цього не скриваємо, тому що він пропонував, щоб українці виплачували компенсації кримським татарам за рішення, які приймалися. Ну по суті, радянською владою. Як вважаєте ви? Чи це є справедливо? Ну не совсем так, насколько я знаю. Я, я, я например, первый раз слышал об этом, чтобы крымские татары требовали одно, чтобы у них были равные права, на, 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 на такие же были права, как и у украинцев, и у русских, у всех народностей, которые населяли Крым на момент их возвращения. То есть какая какая была ситуация, когда они приехали в Крым? Прошла приватизация, земля уже приватизирована бывшими членами колхозов, совхозов, а крымским татарам сказали, для вас земли нет, она уже все раздана. И, в общем-то, это источник первоначальных конфликтов, потому что, ну, наверное, можно было найти какой-то механизм, который, потому что свободных земель было много. И отсюда начались самозахваты и, и в общем-то, какие-то конфликты, которые, в принципе, можно было бы избежать в самом начале, потому что... На мой взгляд, проблемы тут не было. Ибрагим, Она... а можно еще немножечко кусочек истории? Скажите, а что собственно стало э, предпосылками к э, депортации? Ну, почему так происходило? Ну, официальная э, сталинская пропаганда э, твердила, что крымских татар выселили якобы за посудничество гитлеровским захватчикам. Ну, на проверку, особенно сегодня, это, в общем-то, не выдержит никакой критики, потому что все население Крыма, как и по всему Советскому Союзу, взрослое население, было признано в ряды Советской Армии, которая, в свою очередь, проходила... Была на войне в то время. Из семь... Из, из, семь семь со, героев Советского... Да, семь героев Советского Союза было среди крымских татар, и на, наиболее известно это дважды герой Советского Союза, летчик Амедхан Султан. Ну, я думаю... Будет время еще сказать на, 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 на историю, э, его на, на фрагменте его жизни на, на событиях реальных был снят фильм Хайтерма известный, может быть, слышали, который в прошлом году был вышел на экран и, и который в этом году получил золотую медальника. И больше того скажу, что у нас <coughs> есть фрагменты фильма и я вам пропоную их переглянуть просто за вас. татары! Предатели советской родины! И пособники фашистских захватчиков! Через 15 минут начнется погрузка по машинам! Приказы конвоя выполнять четко и беспрекословно! Шаг вправо, шаг влево, прыжок на месте. Расценивается как провокация. Конвой стреляет без предупреждения. лише фрагмент фільму ми побачили, трейлер, так, назвемо його так. Yeah. Більш повну версію, де можуть побачити ті, хто зацікавився? Завтра, в суботу, по 1 плюс 1, 23.50 буде повна версія цього фільму. Я думаю, всім буде цікаво подивитися. Фільм стоїть того, щоб uh -huh. самому оцінити все що відбувається. Ну що ж, від історії такої страшної, складної повертаємося до сучасності. Дійсно буремною долі зазнав ваш народ. Тоді склалося так, що кримські татари були депортовані. Ну і сьогодні ми живемо у час змін та час революційний. І 18 травня зазвичай всі охочі мали б вийти на мітинг, аби згадати цю страшну трагедію для вашого народу. Але є такі проросійські настрій, аби цей мітинг не відбув. Так, сейчас время смутное, тяжелое. Каждый год про про проходит траурное мероприятие. Основным центром это Симферополь является. В этом году много сложностей из-за того, что произошла очередная оккупация территории России. И неимоверные условия на самом деле сегодня существуют. Там. Начнем с того, что... Ну, тут, наверное, не только крымские татары, а все население Крыма сегодня оказалось в ситуации, когда она вынуждена менять, принимать, фактически принуждение к принятию гражданства происходит. То есть, если ты не принимаешь украинское гражданство, то есть была какая ситуация, до 18 мая, апреля нужно было зарегистрироваться в определенных пунктах, а таких в Крыму, по-моему, 4 было всего должен написать заявление, что ты соглашаешься остаться гражданином Украины. Из-за того, что было мало пунктов, это было невозможно практически сделать. Но даже если ты написал такое заявление, что ты остаешься гражданином Украины, тебе давалось 90 дней для того, чтобы ты покинул пределы Крыма, потому что приравнился к иностранным гражданам и должен был уехать на свою... Территорию, откуда ты, паспорт чьей, чьей страны ты имеешься. А потом возвращаешься в Крым и э, получаешь вид на жительство, то есть как иностранный подданный. Но в связи с этим возникает много вопросов. Работа. На работу тебя не возьмут. В больнице тебя не обслужат. То есть целый комплекс вопросов, которые, в общем-то, для крымских татар, которые, в общем-то, полвека пытались, возвращались всеми силами на свою родину. Ну, поменьше мере, Цинично, наверное, это все. Случает. Сейчас митинг, насколько как он изначально планировался провести, это должны были традиционно украинские флаги, крымско-татарские флаги, но оккупационные власти, в общем-то, всячески к этому препятствуют. И сегодня ситуация нагнетена до такой степени, что по новостям, что вот я вчера смотрел, то есть центр Симферополя окружен БТРами, очень много военных, очень много милиции, ОМОН и со всех, со всех регионов России. Это, конечно, вызывает тревогу, потому что неизвестно чего ждать, потому что якобы это учения очередные у них. Но на самом деле планируется много много очень людей, потому что 70 лет это черный дня этого. Траур про, будет траурный митинг будет в любом случае. Единственное, что пришли к такому компромиссу, что будут исключительно национальные флаги, флаги, крымских татар. Ну, а у нас здесь в городе планируется тоже мероприятие, потому что этот день указом президента утвержден днем траурных мероприятий жертвам всех тоталь, тоталитарных режимов. Поэтому я приглашаю всех на Байдужах, прийти в воскресенье в 14.00 возле памятника жертвам тоталитарных режимов состоится реквием митинг. Ну, буду рад всех видеть. За адресу этот памятник находится, возможно, в его да, не знает. да, это, это улица Тираспольская, mm -hmm. рядом с первым Оскаром. Так, сейчас, mm -hmm. у нас телефонный звонок, давайте послушаем. Mm -hmm. Доброго ранку. могут быть еще крымско-татарские флаги? Что это за образование? Кем оно у и когда принято? Спасибо. Ну, Крымско-татарский флаг э, был э, образован, это знак государственности, как я говорил, что существовало с 1441 года по 1783 года. Крымское ханство, государство Крымское ханство, которое имело свой и флаг, и герб и, в общем-то, тогда это было э, значит, на голубом фоне, который олицетворял э, благородство, по-моему, если не ошибаюсь, э, тамга золотая, которая э, олицетворяла золото чистоту. И в смешании этих цветов получался зеленый цвет, который... Я честно говоря, по философии не сильно готов отвечать. Ну, собственно mm -hmm. говоря, в те времена был создан, то есть этим, этому флагу более трех веков. Mm -hmm. Поэтому, что говорить о государстве, то есть это символ, это символ государственности. Крымские татары всегда декларировали себя в Украине и свое будущее видят исключительно в Украине. Mm -hmm. Ну что ж, Давайте на такій, можливо, оптимістичній ноті будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову. Ще раз анонсуємо захід, який відбудеться у неділю, 18 травня, у другій годині дня, біля пам'ятника жертвам тоталітарного режиму на вулиці Тераспільській, небайдужі або ті, хто належить до етнічної групи кримських татар, які теж проживають у нашому місті. Їх велика кількість. Приходьте туди, і, власне, там ви зможете вислухати Ливити свої думки, поспілкуватися, підтримати морально. Ну і стати в такий єдиний ланцюг нашої єдиної неподільної держави України. Бо саме під цим прапором ми живемо і так має бути. Дякуємо Дякую. і до нових до зустрічей.